Всем мое почтение, друзья. И сегодня 10 марта 2023 года, приблизительно где-то 9:15 на часах. И вот буквально только что начала гудеть сирена. Дают сирену, воздушная тревога в Киеве. Такой вот солнечный прекрасный день. И снова воздушная тревога, сирена. Ну, ничего, выстоим, продержимся, победим, и все будет нормально. Всегда надо надеяться на лучшее и позитивно мыслить. До новых встреч, друзья!